Болей в Украине очень много, к сожалению, и эту проблему надо решать. Это боль физическая, это боль ментальная, как бы ни назвали психологи, душевная, но ее очень много. Мы находимся в сотне стран с отрицательным результатом доступности к обезболивающим. После 40 лет в Украине больше 60% взрослого населения терпят хроническую боль. Как раз э, на прошлой неделе состоялся комитет по здравоохранению, на котором обсуждался закон 1586, тот самый прорывной закон, который подарил нам медицинский каннабис. Закон требует нескольких доработок. Э, но эти доработки случились не потому, что э, из-за саботажа каких-то э, противоборствующих сил. Этот закон просто не учитывал те нюансы каннабиса как препарата как медицинского препарата, который существует не только в форме сухой травы, но существует во множестве форм. И во множестве форм должен иметься в Украине. Когда принимался закон о медканабисе, такой самой важной пружиной нашей динамики, это было право человека на непереживание боли, право человека на свою реализацию с точки зрения как пациента. Потому что я как пациент вынужден был в Украине, на черном рынке. Покупать производство от канабиоидов любых, которые производятся на черном рынке, для того, чтобы помогать людям. Людям, которые на фронте, людям, которые вернулись с фронта, людям, которые потеряли близких. И это супер унизительная ситуация. Что мы имеем сейчас? Мы должны принять в Украине национальные стандарты, над которыми будет работать рабочая группа МОЗ, в которой я имею честь состоять, над приведением лучших лучших стандартов работы на с медицинским препаратом, содержащим каннабиноиды THC, и в рамке того, что державой нашей называется державные стандарты щодо, щодо надания допомоги пациентам препаратами с каннабисом. Мы благодарны всем, конечно же, кто принимал участие в лоббировании этого закона. На это ушло очень много времени. Мы хотели бы его полностью усовершенствовать и сделать его лучше. Чтобы все препараты, которые производятся в мире, доступны в мире, и в Евросоюзе, в Соединенных Штатах Америки, и в Канаде были доступны людям, чтобы они спокойно пошли в аптеку, могли его приобрести и жить дальше. Жить дальше не с целью закончить жизнь самоубийством. Жить дальше не с целью закопать себя. Жить дальше не прятаться в ванне просто от людей, а научиться коммуницировать с обществом и понимать, что они абсолютно легальны. Там будут все заболевания, там будет дозировочный режим, который наши канадские коллеги, которые с этим работают, привели. То есть у врача будут полные инструменты, чтобы выписать рецепт, а потом мы перейдем к самому интересному, как аптекарю это вы. Люди с противоположной точки зрения выдвигают сразу теорию, что если мы завтра, например, легализируем этот канабис, либо легализируем этот марихуану, то толпы людей побегут сразу пить, есть, колоться. Ну, в общем, делать все самое антисоциальное, что можно сделать. Наслаждаться как-то жизнью. И они вот этого всего боятся. То есть Канада прошла, Штаты прошли. Весь Евросоюз это прошел, этого не произошло. Но эти тупоголовые все равно дальше твердят эту точку зрения. И я могу вам гарантировать со 100% вероятности, что уже в будущем году пациенты, требующие и, и, э, лечения каннабисом, получат медицинские формы каннабиса от гелевых таблеток до... Э, э, до, э, до писарей, я скажу так, включая и, включая и гель для слизистых оболочек и всего, потому что это медицинские формы, которые можем зарегистрировать в державном экспортном центре и предоставить в аптеку, которая будет иметь следующую лицензию. Я думаю, легализация боли – это важный этап гуманизации общества, его цивилизованного пути, его научного пути, его прорыва. Наркополитика. Фейковое понятие. Не существует никакой наркополитики. Есть политика насилия, политика дискриминации, политика преследования, унижения и политика эксплуатации. Все это, перечисленное мной, такие отрицательные вещи, они сфокусированы и суммированы в понятии наркополитики в мире. Потому что если посмотреть в корень вопроса, то человека преследуют за то, что ему хорошо. Как это ни странно, самое, самое репрессивное, которое дает тот инструмент для правоохранительных органов задерживать, коррупционировать, шантажировать и так далее, это закон, который обусловливает минимальные дозировки для административного и криминальной ответственности. То есть, который устанавливает, с какого момента то, что лежит у вас в кармане, будь то амфетамин или будь то третье производная молекулы мифедрона, которого с каждой недели получается в этом списке по 30 новых наименований, за которыми невозможно уследить, делает вам тем самым преступника, у которого можно закрыть на 24 часа, требовать с родителей деньги и так далее, и так далее. Мы как фонд, персонально я как человек, против такого отношения к людям. Мы против вообще в любом смысле проявления подобного отношения и подобной политики по отношению к человеку. Я за тотальную легализацию людей, которые принимают решение жить так, как они хотят жить а обществу иметь возможность регулировать их форму жизни в законодательном форме легально-абсолютно. Я обращусь к языку цифр немножко. Вот за то, что человек, попавший с полтора грамма амфетамина в милицию, проводит одни сутки, допустим, в Подольском РВД, потом через несколько недель или месяцев состоится суд, на который он в большинстве случаев, в 99 случаев, принесет справку о том, что он прошел лечение э, наркозависимости в сертифицированном э, центре судья это заслушает и с него снимут судимость в большинстве случаев таких случаев у нас за последний год конкретно за, за последние за 2024 год было 40 тысяч из них только 300 триста случаев закончились э, судебным э, тюремным сроком и явно там фигурировали совершенно другие цифры вот этот вот весь путь для государства нашего обходится в 26 тысяч гривен э, кейс. А теперь посчитайте, 40 тысяч минус 300 умножить на 26 тысяч. То есть там будут те цифры, которые, за, э, за, э, которые наше государство тратит просто за номинальную вещь. За номинальную вещь, за, по, по которой э, по, по комплексу за месяц правоохранительные органы получают что? Ну, максимум премии, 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 премии. Это миллионы людей. Кажется, в любом человеческом обществе они должны получить чуткость, внимательность, поддержку и помощь. Но, к сожалению, законодательное лицо страны может иметь очень античеловеческий вид, в котором они получат осуждение, пренебрежение, отчуждение, закрытость и отсутствие будущего. Мы против такой постановки вещей и против такого отношения к людям. Таким образом, мы создали группу при Министерстве здравоохранения, и впервые мы будем этот закон обсуждать в контексте замечательной группы, которая сложилась в нашем Минздраве, и управляется она Мария Слободниченко, человеком-лидером в переговорах с Евросоюзом. Евросоюз является тем инструментом, под который мы хотим подвести изменения минимальных дозировок. В Украине либеральная наркополитика принесет человеческий вид здравоохранению, человеческий вид в юридическую часть, потому что тюрьмы опустеют. То есть людей не надо будет садить за то, что у них химическая зависимость. Слава Богу, Организация европейская, которая раньше называлась European Center for Monitoring Drug and Drug Abuse, а теперь она называется EMA-EDA, Europe, European, European Drug Administration, European Drug Center, они уже выпустили рекомендательные дозы по всех странах, четкие технические руководства по высчитыванию индивидуальной суточной дозы для каждого наркотика. Они представили тот... Минимум нелегальных веществ, которые должен находиться в этом списке. И таким образом мы предоставим концептуально новый подход к этому наказу. Это амбициозный проект, но это проект, который основывается и дает мне большие желания э, позитивно мыслить, потому что он в контексте евро процедур и переговоров по интеграции. Поэтому тут четко. Вот товар, вот техническая помощь, вот экспертиза, давайте работать над новым законодательством. В непростой ситуации, во время войны, во время агрессии, Украина проявляет здравомыслие по отношению к людям. Я сожалею, что мы тратим очень много времени для того, чтобы думать, надо ли обеспечить обезболивающим людей. Не надо. Почему? Потому что, когда ты терпишь боль, твоя жизнь становится супертягучей, долгой и невыносимой. И когда тебе говорят, что тебе надо терпеть боль час, для тебя это прямо маленькая жизнь, которую надо будет преодолеть. И сейчас я хочу сказать о той вещи, которая незримо стоит за вопросами наркополитики. Это вопрос ментального здоровья. В нашей стране кризис такого понятия, как ментальное здоровье. Есть посттравматический синдром. Это очень сложное заболевание, которое требует очень разного многосекторного подхода, ведения и так далее. Но для людей с наиболее тяжкой формой, которая неминуемо приводит к суициду, к антисоциальному поведению, такое касается при всех условиях, которые окажут ветерану после, комбатанту после возвращения с поля боя, 10% будут его испытывать. Люди с ПТСР имеют право жить с открытым лицом. Люди, у которых разрушена полностью возможность ментально собрать себя, должны иметь право жить дальше. И так получилось, что только технологически мы можем им помочь. Когда действующие технологии помогают человеку навести порядок в своей жизни. Украина должна иметь легальное лицо, Украина должна иметь человеческое лицо, Украина должна иметь научное лицо. И здесь не только ментальное здоровье в контексте посттравматического синдрома у солдат, это помощь большинству украинцев получить качество жизни и э, наиболее правильным, научно доказанным способом, таким, каким является фармпсихиатрия. Фарм Мы живем в исторический период, когда то, что когда-то репрессивная международная наркополитика, рейгановская будь она, другая какая-то, заглушила в 60-х годах, э, а именно исследования в ЛСД, исследования с мискалином, исследования с МДМА, оно возвращается. Эти файлы подняты были, и в FDA э, наиболее уважаемое международное, международное агентство по препаратам и пищевым продуктам уже утверждает МДМА в четвертом раунде клинических исследований, то есть на пациентах, которые это требуют. И мы имеем очень хорошие данные. Мы имеем протокол применения, то есть протокол отбора пациентов, критерий подходящности, оценка эффективности, дозировочный режим. И я думаю, что совместными усилиями мы предоставим тем 10% солдат, которые это будут требовать, и гражданским, которые его требуют, современный MDMA Assisted Therapy. И в Украине так должно быть, что человек в любой момент, для того, чтобы решить свою ментальную проблему, либо физиологическую, должен иметь право доступа к этой технологии, если государство его проблему решить не может самостоятельно.